Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати, ступати праву мя настави, путем Христовых заповедей, бдите к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту, в нащимя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющими, жизнодателя Бога родшая, умерщленными страстьми оживи. Я же свет не вечерний родшая, душу мою ослепшую просвети. О, дивная владычня палату, дом Духа Божественно мне сотвори. Врача родшая, уврачуй души моей многолетные страсти, волнующейся житейскою бурею, ко стезиме покаяния направи, избави мя огня вечную щега, и червия же злаку, и тартара, да мя не явивши бесом радование, и же многим грехом повинника, ново сотвори мя, обетшавшага нечувственными, пренепорочное согрешение, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесное ми улучите веселье, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, пречистая, души моей я скверну очищающий. Стенание от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превышая ангел, мирска гумя превыше сликия сотвори, светоносная сени небесная, духовную благодать во мне направи, руце воздею и устне похвалению, оскверненны скверною, всенепорочная. Душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющий, ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.